Всем привет, мои дорогие лисята! Меня зовут Шуша, и сегодня мы с вами поговорим про то, как отыгрывать персонажей в настольных ролевых играх и получать от этого удовольствие. Считайте, что это маленькая вводная лекция на тему отыгрыша. Начнем с основ. Отыгрыш — это принятие личности другого человека и его взгляда на окружающий мир. И сначала это не очень привычно, немного неловко. Но потом это становится чертовски весело. Причем вы можете отыгрывать как фэнтези-версию себя, так и кого-то совершенно другого. Когда вы играете за персонажа, есть два стиля отыгрыша. Активный и пассивный. В игровых терминах это то же самое, что игра от первого или от третьего лица. В первом случае вы говорите «я». Например, я медленно наклоняюсь над капитаном бандитов и хватаю его за шиворот. Если ты не скажешь, где пленники, ты отправишься к своим друзьям. У этого стиля есть два огромных плюса. Вы гораздо больше погружаетесь в персонажа, и вам не надо использовать различные обороты в духе «мой персонаж говорит», «что» и так далее. Вы можете сразу начинать говорить, и все будут понимать, что это ваш персонаж, а не вы. Из минусов это требует много сил. Поскольку мы не все профессиональные актеры, некоторые вещи просто тяжело описывать от первого лица. Особенно, если вы и ваш персонаж сильно отличаетесь. Я сам люблю говорить от первого лица, но даже так я иногда говорю вещи в духе «Туман достает амулет из сумки и начинает читать молитву». Пассивный стиль отыгрыша тоже очень удобен. Он требует гораздо меньше сил и иногда очень подходит для вещей, которые вы не хотите отыгрывать в подробностях. Плюс, такой стиль помогает новым игрокам влиться в игру, поскольку он создает некоторую дистанцию между игроком и его персонажем. Опять-таки, я подчеркну, что это не католическая православная церковь, это не кетчуп и майонез и не зима и лето. Эти два стиля отыгрыша вполне можно использовать вместе, в каждый конкретный момент выбирая, что вам больше подходит. Хотя, например, я слышал, что в некоторых группах есть правила в духе «все, что вы говорите, считается словами и действиями вашего персонажа, пока вы не скажете обратного». Строго? Строго. Но если всей группе это подходит, то это позволяет очень сильно прибавить к погружению, а заодно снизить уровень шуток и разговоров не по теме. Сама культура игры и своеобразный этикет, наверное, заслуживают отдельного ролика. Но в любом случае, пойдем дальше. Если вы смотрели тот же Crit Role или Dimension 20, вы явно заметили, какой уровень актерского мастерства проявляют тамошние игроки. Мимика, голосы, жесты. Так вот, я пришел с благой вестью. Отыгрыш — это не только про актерское мастерство. То, что гораздо лучше характеризует вашего персонажа, это их поступки. Ни голос, ни жесты и ни мимика. Не зря говорят, что действие громче слов. Особенно ярко это заметно, когда ваш персонаж поступает не так, как поступили бы вы как человек или как игрок. Во-первых, ваши персонажи не выросли в конце 20 или 21 века, скорее всего. И они не знают об игровых механиках. Они не знают о луте, об опыте, о том, какой у них бонус к расследованию, например. Так что давайте рассмотрим простенький пример. Группа героев спасла торговца от разбойников с большой дороги. Их тела разбросаны по тракту, хозяин повозки осматривает свою верную кобылку, а персонажи подходит, чтобы с ним поговорить. Простой вежливый человек спросит: «Все ли в порядке?» И это нормально. Но что можно еще тут сделать? Так, Фирболг-друид может сфокусировать свое внимание на животном, проверить, не ранена ли лошадка, нормально ли кормит ее хозяин, и если нет, отчитать того так, что у Сильвануса уши загнутся. Дворф-жрец, который до странствий был кузнецом, может обойти тележку и проверить, все ли колеса в порядке, не погнулись ли оси, и нормально ли подкована та самая лошадь. Может, от этого не будет выгоды для самой группы, но зато все сразу поймут, что этот дворф разбирается в своем ремесле. Кто-то более меркантильный, например, Голиаф-наемник, может начать стряхивать с торговца деньги. Ведь мало того, он им жизнью теперь должен. Леса тут опасные, давай ты нам еще золото, а мы тебя до ближайшей деревни доведем. Плутовка-эльфийка же может осмотреть тела убитых бандитов на предмет знакомых ей отметок, может быть, символов принадлежности какой-то организации. Что, если она найдет на шее у одного из них отметку банды, от которой сама когда-то сбежала? И теперь ее будут преследовать или страх, или жажда мести, ведь они где-то рядом. Вдохновляет, не так ли? А рогатая тифлингша с флейтой, в свою очередь, может уломать торговца прокатить их на своей повозке до ближайшего города. А может и... вы понимаете, о чем я. Или она может начать рассматривать товары, которые вез наш бедолага. Вдруг там есть ящики с маркировкой известного производителя оружия, и теперь они знают, что могут попросить у них ответную услугу за свою благородную помощь. Это я к тому, что барды могут быть как и хорни обольстителями,
так и профессионалами в сборе информации. Возможно, совмещая приятное с полезным. И как-то так. Совершенно простая бытовая сцена, которая, скорее всего, была в каждой кампании, может быть, даже не один раз, но каждый персонаж раскрылся в ней немножко по-разному. А теперь представьте, какая драма может раскрыться, когда герои встанут перед более важным выбором. Убить могущественного врага, бросить его в темницу, или все-таки выслушать, как он мог бы помочь им справиться с еще большим злом. Здесь нужно вставить важную ремарку. Ваше решение — это важная часть игры, но они не должны рушить игру для всех остальных. Если ваш паладин убьет сопротивца-вампира со словами «Это то, что сделал бы мой персонаж», вы испортите вечер всем. Оно вам надо? Гораздо интереснее будет придумать, почему ваш паладин решит для себя, что сейчас есть гораздо более важные дела, чем это дьявольское отродье. А потом, может быть, он поймет, что они в принципе не все плохие. Возвращаясь к голосу и жестам, они все же очень полезны, но здесь все зависит от того, насколько легко вам даются те или иные голоса. Поэкспериментируйте наедине с собой, попробуйте говорить немножко выше или ниже, быстрее или медленнее, и посмотрите, в каком случае вы будете ближе к своему поведению персонажа. Помимо этого, очень круто, когда словарный запас персонажа отражает его суть. Умный волшебник может метаться длинными словами и специально делать закрученные конструкции, пытаясь подробнейшим образом раскрывать каждую концепцию и каждый аспект обсуждаемой проблемы, чтобы в конечном счете вызывать восхищение, ступор или и то, и другое в равной концентрации. Фух. Ну, а кто-то может быть... Грок Крушитиба. Выговаривать сложные слова с ошибками и так далее. Арт может говорить со множеством витиеватых эпитетов. А разбойник шарить по фене и чекать, какие фраеры секут фишку, какие нет, кто шпана тут мелкая. И поверх всего этого вы можете придумать фишку. Но с этим нужно быть осторожным, поскольку она должна быть заметной, но не раздражающей. Например, в моем мире все драконорожденные шепелявят, поскольку они ящерицы. Я специально говорю так, растягивая слова. И я даже один раз использовал это в качестве намека насчет одного из персонажей в игре, чтобы показать, что он не тот, кем кажется на самом деле. А теперь давайте залезем вашему персонажу в голову. Как он видит мир? Как он о нем думает? Подумайте, что будет вызывать у вашего персонажа реакцию? Положительную или, что может быть еще лучше, отрицательную? Кто-то может восхищаться чужим военным мастерством, кто-то ремесленным. Колдуны и плуты могут воротить нос при одном виде стражи закона, а волшебники — при виде религиозных символов. Стереотипные воины могут закашливаться от пыли при виде древних гримуаров, но если ваша матерая воительница во время привала начнет зачитываться трактатами по философии или географии, это может показать ее с очень интересной стороны. Тропы — штука такая. Их одновременно весело и поддерживать, и крушить. На что ваш персонаж в первую очередь обратит внимание в новой обстановке. Войдя в дворец лорда, заинтересуются ли они местной архитектурой или картинами в галерее, может их привлечет вооружение стражников или слухи благородного общества, как ваш персонаж относится к религии, к политике, ценит ли он природу или ему ближе комфорт цивилизации, что он думает о любви и романтике в целом, на какую тему ваша героиня написала бы гневный тред в Твиттере, если бы он был доступен в Фейруне. И еще один совет. Подумайте, чем интересуется ваш персонаж. Представьте, что ваше задание окончено, и вы на неделю-другую предоставлены полностью себе. На самом деле, весь прошлый кусок видео был каплей в море. В море всевозможных вопросников, придуманных для персонажей. Они отлично подходят и писателям для их персонажей, и игрокам в ролевые игры. Чаще всего в таких вопросниках десятки, если не сотни пунктов, и они покрывают все вещи от любимых сладостей до самого травматичного детского опыта. Я приложу несколько ссылок в описании, и как-нибудь попозже попробую заполнить один из них сам от лица одного из своих персонажей. Тем не менее. Может, вы застряли? Или не знаете, с чего начать? Возьмите чужое. Один из лучших советов, который тут можно дать, это изучить персонажей других игр, сериалов, аниме, книг. Вы можете взять конкретного персонажа и поменять в нем что-то одно. А можете просто взять полоскучку от нескольких персонажей, сшить их вместе и получить нового героя. Или же вы можете приперчить уже придуманного вами персонажа какой-нибудь чертой от другого. В этом нет ничего зазорного. Что бы вы ни создали, когда это становится частью вашего персонажа, вы создаете что-то новое и оригинальное. Что-то, что пошло через вас и вашу призму восприятия мира.
Более того, обычно все наши задумки преображаются в ходе игры, когда они сталкиваются с другими персонажами и их игроками, из-за чего на выходе получается история. Та самая, за которую мы так сильно любим настольные ролевые игры. Самое главное, вы можете делать это как при создании персонажа, так и уже глубоко в кампании. Может, вы сидите и пытаетесь понять, как все-таки отыгрывает своего гоблина-паладина клятвы карательной кулинарии. Ну и теперь вперед! Создавать, отыгрывать и творить. Я надеюсь, это видео было полезным или вдохновляющим в той или иной мере. Следующим будет что-нибудь для мастеров. Всем фыр, всех люблю и могучего вам вдохновения. А теперь я хочу сказать огромное спасибо всем, кто посмотрел предыдущее мое видео, и я до сих пор в шоке от того, сколько внимания оно получило. Это круто, и это безумно вдохновляет меня самого. Хотя на самом деле из-за этого я очень боялся делать именно вот это самое видео. Но вот оно. И заодно спасибо всем, кто поддерживает меня на бусте. Вы крутые. Фурнег, Злокот, Дефинт, Кот, Таро, Муги, Лин, Лиса, Рэй, Байрон, Аликот. Всем огромное спасибо.